Ну вот Крендель сегодня прям даже меня превзошел в, я не знаю, в подкалывание суведущий. Молодец. Я ничего не могу сказать. Я уважаю, что так не можно работать. Ну, у нас сегодня вашу маму и там, и здесь показывают серия под номером два и мы рады приветствовать нашу следующую гостью. Ира, представь, пожалуйста, стоишь, Модельер и дизайнер. Я думаю, что вы уже все зрозумели. Это Ирина Бровченко. Доброго ранку. Ирина, проходите, будь ласка, до нас. Проходите. Ой, а... На самом деле, очень в сюжете все сумбурно. Я надеюсь, что сейчас во время нашего диалога непосредственного мы узнаем намного больше. Пока посмотрим небольшую презентацию, я приготовлю кофе. Ірина Бровченко народилася 13 грудня 1969 року. В дитинстві мріяла стати художницею. Улюблені книги філософського характеру та фантастика. Захоплюється прослуховуванням музики, малюванням. Улюблене місце робота. Домашня тварина Чорний кіт Сенсей. Так буде видно. Ну, конечно. у, нас тут, у нас тут эскизы, давайте я буду их... Вы мне их прямо да, кожа? Это новая коллекция, да? Нет, это коллекция... Ух Образ на Эстель. Ага. Паша, ты пока говорила, Маша, а об этом говорила, да. А я буду триматы и показывать. Пять, первых мест было, я слышал, и отдали вам. Вы были в пятерке. а Что это был за конкурс? Как, Эстель что? парикмахерского искусства. И этот конкурс, он ежегодно, я так понимаю, один из самых престижных конкурсов парикмахерского искусства. И как, как вообще рождается образ? Вы отталкиваетесь от прически или вы согласовываете с мастером, с парикмахером? Значит, сначала задается тема, стиль, значит, образ один фэнтези, второй образ женский модный образ. Вот это вот рождается вот как образ. То есть выбирается модель под этот образ. Имеется в виду девушка. Девушка, да. Мы смотрим на ее конструкцию, конституцию, так скажем, фигуру. Вот. И вместе с мастером, Татьяна Трифонова, Трифонова делала прическу, мы рисовали эскизы. Там было просто ну, как бы много разных моментов. Мы их обсуждали совместно, потому что это и прическа, и... Костюм они должны быть слиты воедино, передавать полностью то настроение, которое мы хотим, ну, чтобы понял зритель нашим образом. Вот, поэтому таким образом сначала рисуются эскизы, вот делается костюм, продумывается какая прическа, а потом После уже того, как костюм исполнен, все равно еще дорабатывается каким-то образом прическа, как она может меняться, потому что уже мы одели полностью модель. У нас есть фотографии с этого конкурса. Мы предлагаем прямо сейчас их посмотреть, вам, друзья, и параллельно будем осматривать. Что? Такой образ. Это модные женщины. О, а у что мы дивились еще и да. эскизы. Очень крутой, прям пятый элемент такой фильм мне напоминает немножечко очень, ну на самом деле круто. Этот образ Грета. А тут, який був в модній сны сни Джулія короче, назвала Тетяна Тріфа. Сни Джулі. Сухати, цікаво, а в житті так само відбирається от повністю все. от Ви говорите, що образ він абсолютно цілісний. В житті ми такі самі, якщо, якщо відчуваємо ось стиль. Ну, в принципі, якщо ну, по правильному по-серйозному підходити к собі. Ну, то есть как ты вообще одет, это не просто мода, а не просто ну, какая-то тенденция, ты берешь ее на себя, потому что она популярна. Если серьезно говорить, то человек не ну, только за модой должен следить, он должен э, определить свой стиль. В жизни, свой образ жизни, свое поведение, ну как бы, это все складывается из таких вот моментов и, и вычерчивается его образ, вот. И одежда это, ну как бы, ну, не самое главное, это как часть, но она в принципе передает э, нам, ну, как человек себя чувствует, вот. И когда ко мне приходят э, ну, создавать, ну как бы не просто там рубашечку, брючки, а цельный образ, то я какое-то время знакомлюсь с клиентом, то есть общаюсь, пытаюсь его понять, как бы его внутренний мир, вот, рисую ему эскизы разные, причем разные варианты, подбираю ткань, образцы, цветовые решения, вот, или мы потом подбираем ему обувь, и или у, у него уже есть, и мы это все связываем в целостный такой целостный образ. Таким образом у нас происходит. На самом деле, на самом деле все намного проще. Если человек чувствует, если человек находится с дизайнером, общий язык. Это можно описывать сложными словами, но на самом деле, когда есть взаимопонимание, это намного все проще. Давайте о новой коллекции вашей поговорим. Мы когда приглашали вас на гостевую площадку, вы все были такая вот в заботах. Показ как он прошел и все ли, все ли удалось воплотить? В жизнь. Ну, значит, это был ну, на этот в этот раз это был не показ, это был как бы это была демонстрация в формате выставки. Почему я так решила сделать? Потому что в принципе были плюсы. Люди приходили три дня подряд, в разное время, большое количество людей. Я услышала от них, во-первых, ответы, потому что на показе люди смотрят, в принципе, расходятся, и только некоторые мне там перезванивают, и так мне удалось поговорить с каждым. Второе, это то, что люди смогли померять, вот, и, в принципе, ну, как бы, у меня такой большой список после этой демонстрации, это то, что захотели, ну, допустим, не подошло по размеру, или там мы изменяем цвет, то есть много-много заказали, у очень много есть, мерили. У нас есть фотографии новой коллекции, сейчас мы будем смотреть и будем э, говорить о том, в чем же фишка, в чем э, основная фишка вот этой коллекции. Я понимаю, это коллекция осенняя. Да. Осенняя, вот какие основные тенденции в этом году и какие вы воплотили в этой коллекции? Ну, тенденция, это остается платье для девушек, это для женщин. То что есть не это, может не радовать, кстати. Это никуда не меняется, то есть просто они бывают, допустим, разных стилей, там, с всякими плетеными кружевами, или, опять же, стиль 60-й, это трапеция остается. Вот. То есть платье в моде. Но что еще, как бы, такое вот свежее, это твиды. То есть это новое в этом сезоне и очень популярное. И твиды популярны не только в пальто, в пиджаках, а еще и в платьях. То есть твиды облегченные, там, ну, в общем-то, Вот, в принципе, я за ними гоняюсь. И, Эх, к сожалению, ну, пока на данный момент, то, что я привезла, вот сейчас буду ехать, то есть его, э, эту ткань ну, разбирают. В Кировограде складно, да, В Кировограде вообще сложно... Э, не только с тканями, а как бы, ну, может быть, это у меня такие запросы, но тот ассортимент, который, ну, можно, допустим, получить в Киеве, ну, в Кировограде его недостаточно. Через мережу интернет можно зановлять, еще все-таки требует... Вот на, да. Надо видеть, надо щупать, надо смотреть на нее ну, в реальности, потому что интернет... Через интернет мы можем найти новые, как скажем... Нові магазини, нові контакти і поїхати туди все одно посмотреть. А ще буде проводитися подібний захід, коли можна буде прийти і подивитися, що є така от виставка Значить, Плануємо на. Значить, це у нас була осінь. Плануємо ну, до Нового року, після Нового року. Вот. Ну, как би... Не знаю, успеем мы зиму, потому что у нас еще идет Новый год. Это вечерние такие коктейльные платья. Вот, может быть, это будет весной. Но в любом случае, что я такое, ну как бы ну, новинку какую там внесла. То есть мы открыли пока, пока что страничку на Фейсбуке. То есть там до сайт. Все равно мы туда будем постоянно выставлять новинки, то есть те, кто, допустим, ограничен во времени, может просто зайти посмотреть, что у нас творится нового. О снах мы сегодня говорим, я помню, что хотели зацепить тему сна, на, на днях приснилось вам что-то очень интересное, давайте об этом. И так вот, только коротехонько, потому что во времени мы ограничены. О снах, сон у меня был очень интересный, когда я почему-то, ну, решила что я могу сказать ну как бы всем людям что такое одежда вот одежда это то э, это не просто что-то такое которое мы на себя одеваем потому что нам удобно холодно или жарко это то что передает наше состояние это у меня был такой сон это ну, это реально э, то есть то как мы выглядим это то как мы себя ощущаем и вот эта фраза мне приснилась то есть выходит, что человек может иметь какой-то стиль, но если сегодня она себя почуває каким-то чином поза своего стиля, она может это одеть и таким чином показать, что там, сегодня меня не чипаете, а вы, там, сегодня я расслабленный. Возможно, и так, но дело в том, что если еще человек оденется, допустим, он себя чувствует не так, но он эту одежду на себя одевает, то, поверьте мне, это чувство к нему возвращается. То есть одежда придает такую силу. Мы желаем всем телезрителям, чтобы вы придавали силу, которую вам придает одежда, всем окружающим вас людям, и передавали свое настроение, так как мы стараемся передать хорошее, бодрое настроение на протяжении всего нашего эфира. Огромное спасибо вам, Ирина, за содержательные беседы, друзья. Скоро и в интернете, на самом деле, поэтому вы сможете следить за всеми последними тенденциями, в том числе и кировоградской моды, уже непосредственно, даже не выходя из своего дома. У нас в гостях была Ирина Бровченко. Мы Продолжаем не переключать. Спасибо.